Николай Юрьевич, еще лишь тем изладом, а я хотел манглийский речь хошсак унизение чуваши жене России правительстве права члена и хабр правительств мадан ежегодно законные права члена зембулные перенесли истории шакши гушинди. Сакун за ежегодно шаблай, карян за него луштараш, права члена. Чам не кумезем случай зембулзай, через его гушинди. Если почему закон, все таки было закон был. Урнашла властне. Вся я была тума мазасан. Финансирование был мазасан. Власть организм. Всеми пошла мазасан. Вот уж документ. Ну мальчик не хочет документ не за закон за масштабан даст. Есть мальчик полез. Илдара, что мы полтора шагнды. Чувашской республики подшалов свинья чепики калаган декларации такие. Ну, сейчас видели. Ну, здесь декларации вот право документимара, вот политика документи, она памхшала майжука. Пинге дохорчер, бунзак кармашуда, бунчитимерсинде, бунзак кармашуда ежемесячный декрет о мире, декрет о земле. Был декрет 7, сейчас формат поезжен, вот политика документе. Перень, сейчас власть политика элиты. Вот мендерих ениле халага ерце каясыне пельдереген. Чиню шабача. Закон за него луштарнедим, как ну, посны пума. Закон за шлемящий в занятии. Ну, прахшного да прахшного, за пачечный мячик за ним манна кайда. Еще не закон прахшла наши механизмы жукты, не прахшла. Еще не закон. А это дай нас, чеки не когда закон. Урку не гамда прахшла, но прахшланна, узубун мачо. Есть не держай, идем правильно, там правильно, конечно не еще. Вы мало говорите, да? Николай Егорович, туда же не тифагил перенчапан, давал рекшурална. Ширза жуда или минимум? Тударзен конберге это просто компетентный канал ударов. Тударзен итифак партии журалзан Мохаммедин Фарфей, Беле Фаузе Байрама, Бане Тюрехарам. Общественные организации Епхам юриспунмайн, общественные организации статус ОПР, а ханеры политика партии, те верные организации, вот я была мисленит политика партии, предень партии был вашим грешец. Чего за это? Каранда, дезем, уставе, где может была писать сидеть пекту, юристку себе, она ходила евроле филолог сем, хадерлени пересизнять. Я пхамда сидит, чешам бекшем положен за масштаб за где хавгалан загазал, с него ставили герли булман. Чё фактически шли не герли булман. Анчата иттифак партии не де, нимende партии не де, иттифак партии березас, иттифак партии не. Тударды власть организует регистрацию. Власть организует регистрацию партии. Кunda шабахес юлашка гжен пирин пушсен жегана упранмалы bir хут буласабатында шагнамай шагынбек ыйдым. Тударзен Milli Meclisi Lerek status pa işte хыбар buluşunda tada Milli Meclis Tudarzen инжетре чигилешенже иштеген правительственне ергелесе хуна. Шаун жерги биледи буйын хабар бори бирген. Milli Meclis birgi Куна дермен бирге чинкада шав правосене барас деди биргала субак шав ябала Milli Meclis бул шав правана хайсине билегалмала
илне, де юре мар, бұл анжақта де факто денебексебек хейжине илне, тудар зен правительство изгнаний дегеніне тузагуны. Милли Межлис ергелени чуне полнут кузандар. Бұл міндері ол ветка хани еврле, где интересный процесс был, запустить туда да явно швединче, да, есть мана где взять вся политика, это общество рапуза бараган процессы мана интересен диречь, мы здесь ебер мана кшта хамар юларах, бен навек ту иначе, чем бада явно взять день верен милли пурте сечам да чуретинче. Милли между запидей старым хвалан тузяч, это онда чисто там жаза организации тележеде, если меня не была волха не еврле, формальная организация анжах, она регистрация, не где регистрация леме, онда каламас хожаматне, онда пар манашкал иди хуразаслы едем туда пар печень. Анжахта был халлихе, был дееспособна, ергели организации тезекалаймас телер. Правительство чигилешен жешиген правительство. Ол миллет адамалла. Хозяин уже не просто анжах. Полномочий земде. Он правили. Ну, шаванбек туми, шав факте лайх. Я буду сказать, факте хой. Шаванбек тума хой ждерни, я баршаванбек тулаши правительства. Ну, кундали Милли Межлис киргех каластагай. Милли Межлис одына халеза калар истада ширза шуда илбин. Ну, анжақта бұл қалы бір паяхи влажа пұхынмазыр чигилешенди правительствода туза құрасы жаваплыға хыйшинелер тузан. Бұл мүшін паяхи власть патне кайса бұл ширза шуда илмеле бұл ұнай бұл дижынмас дені бек. Хый власть. Или же мы констатация не бача. Шав ени бе право демскер казус не бургул хонда шамбек. Мүшін десін. Сәле немле регистрация де кирлема ол власть панча кайса мінде регистрация ленмеле. Ол сенде жүлі бол дене бек бол. Ол хайне панем тудар халы же жауап хайне. Или вот чуваша куза тегене гене уйду акалать. Кунда был Onun деч халы гибурдич. Onun еп халы гибурдич. юрист пекалма булдара. Кирекмеле организацияде хыне патшалық ергелемезенде юридически собаде болмазасында işleme булдарать. Бұл конституцияне де граждан кодексіне де хилистемар. Кыдырдан ергелер эшлер регистрациялемезенде булдарать. Он полномочия ергелер. Иштече толик ишне тузасын, ишлезессин, ой булзасын, хаваде булзасын. Я бір савынны да ренне жакчу булдырмаш. Шенелик палахлай бұл. Но анчата қамдалама бұлдара. Иребе чываш бұлза бұлма. Мәлле саққын чарай. Чырмандара. Пала. Шен не думай кирлеу кире. Ебе қайдымдан машине буасы перегалашын. Алтпай ағыран чываш бұлза бұлма. Кам алдыратса қалма бұлда. Мәлле саққын чырмандара. Вырыспа пірдан бұлмаз махран. Таныштармалы қал ерексірек бір вырыс бұлда. Мажут паз махран шуп күмбеке бала. Кайех халық психология жедемін давай. Штабта білін канар. Канмаламар. Канмаламар. Mesela şımarran halkaları, kalek, men bile şırmandaray. Çuvaşla, kildiye, ajana, çuvaşla öğretmeye, ministerstvo'dan nice bus ilmeleman, kaç nice varsın. Nice bus tüylemelana. Diyor, şavaştı, abla buzasın, abla dumaş buzasın, men naş abla duzaray. Вот как коли волсан проблема Марии, шанбата. Правова политика. Волсан проблема Марии, она пила его надо. А чырмандар башла, мен же еще не думал. Кунда мене Иосиф дежам. Кунда езер хатчерге бирге калсалар. Анжакта бул ман тема бар, он тема бар, он. Яшки. Ада канар борбре ротасы. Чеге бирге нама, арды чеге бирге. Чеге бирге. Челемайне гользи. Или телефон багаж. О. Гендов каригал. Какой статик не висуся, не сюда, принимали социальность, у статик не
Как тогда обсуждали, да, стратегию Урварли? Халаш, халажа, негативные ситуации межнациональные. Ну, сейчас и в контексте Халажанда позаконlı iş, агрессия животного. Были стратегии. Aşağı nasıl politik sistem, strateji bilgi. Ну, потому что Микола халажи очень делал. Халаж, господи, халажи 7% высма халаж кунали для целого. Сказал, 7% ama не вычинывали гуманный iş. Это вот, да. Я не говорю, что я буду делать. Bizde kaldı, pazartesi tapatı almalı. Ben bu iş kim maaş ne verirsin? Şu sen bir şey, bir ne bir şey. Welcome. Спасибо. К сожалению, я пока не говорю по-чувашски, и мой русский ужасный. Надеюсь, что сможем. Мы хотели поговорить о чувашском языке. Я думал больше говорить о что можно сделать с языком. И я буду говорить, я хотел говорить более по существенным вопросам и так более ближе займи, что точно может сделать общественная организация для чувашского языка на базе опыта других стран. Начнем. Потом, первая панорама состоит сейчас чувашского языка. Чувашский язык есть, по данным переписи населения 2010 года, 1 миллион говорящих. Это вообще немало. Это вообще немало. Даже это намного больше, чем обычно в языках в Европе. Много из, даже есть в этом моменте 3 языка, которые являются официальными в Европейском Союзе, которые используются в Европейском парламенте, для которых есть меньше говорящих, чем чувашский язык. Это мальтийский, ирландский и эстонский. Второй вопрос. По переписи населения 2002 года, пока нет данных 2010 года, 61% населения Чувашии владели чувашским языком. Это также много. Обычно в таких двуязычных регионах в Европе говорящих на языком титулярной нации является меньшинство. Я каталонец. Мы практически половина в этом доле. В странах басков также половина такая доля. В Уэльсе также. Кроме того, по крайней мере, по бумагам, чувашский язык является государственным языком Чувашии. И кроме того, 4-й пункт, он преподается официально как предмет для всех школьников Чувашии с 1 по 11 класса. В принципе, такие условия удивительные, замечательные, идеальные, не такие обычно нигде в Европе. Это факт. Конечно же, ситуация, мы видим, чуть-чуть разная. Это не так. И нам нужно спросить очень серьезно, где проблема. Потому что мы видим, что чувашский язык просто исчезает. Маленькие уточнения. По список ЮНЕСКО
действительно это список исчезающих языков, но именно в список ЮНЕСКО чувашский язык не находит в список исчезающих языков в мире, но в этих, которые находятся в опасности, исчезают. Но он, по мнению ЮНЕСКО, он пока не является исчезающим. Он в опасности. Да, он в опасности. В предыдущей уставе. Он еще не приобрел этот статус исчезающего, но угроза приобретения такого статуса. Ну просто посмотрите здесь, идите по улицам и скажите мне, пожалуйста, сколько детей говорит на чувашском языке с родителем или между собой. Я могу вам сказать, у меня даже и сейчас есть цифры. Очень мало. Ну, какая точная ситуация? Ну, именно. Язык не предается. Поскольку мы сейчас видим и в этих анкетах, которые мы проведем, анкетирование в Чебоксарах и Новочебоксарске, есть только 15% детей, которые говорят на чувашском языке дома, или по крайней мере, или с папой, или с мамой. Но в этих случаях главным образом они говорят на русском. Только есть 3% детей, которые говорят главным образом на чувашском языке дома. 3%. Вам напоминаю, что в Чебоксарах больше чем 60% населения чуваши. Второй вопрос. В райцентрах до некоторой степени такой процесс начинался, но пока не так. Есть некоторые преемственность языка, но намного меньше, чем было раньше. Но что там мы видим, это что дети не говорят между собой на чувашском языке. В школах между собой они говорят на русском. Хотя дома может быть половина из них, например, в Красноармейской, половина из них дома говорят на чувашском языке. Между собой очень мало. У них нет навыка говорить на чувашском языке. Если у них нет навыка говорить на чувашском языке, на каком языке они будут говорить дома, тогда они будут создать свои семьи. Потому что между родственниками они не говорят на чувашском. Тогда, что мы видим, что, по крайней мере, в часть райцентрах, наверное, это поколение, которое сейчас находится в старших классах школы, они будут практически последнее поколение, которые более или менее свободно говорят на чувашском языке. Они не будут передать язык, потому что не будут такой навык это сделать. Конечно же, чувашский язык, но мы пока не знаем, до какой степени это развито везде. И, несомненно, будет различие между одними райцентрами и другими райцентрами, и это необходимо нам узнать точно, чтобы определить хорошие политики, действия для этого. Ну, это что у нас есть. Следующее. Знания чувашского языка, они маленькие. Между прочим, потому что действительно чувашский язык преподается в школах в качестве предмета. Но в качестве язык обучения очень мало. В начальных школах только 23% детей учатся на чувашском языке в Чувашии. Это в начальных школах. В основных школах 0,3% детей старших классов.
И это 23% детей, которые учатся в начальных классах, они практически все из деревни. В 9 городах Чувашии нет ни одной школы, на которой преподается на чувашском языке, нет ни одного детского сада, где используется обычно чувашский язык. Это даже и в Марьеле существует. Не надо посмотреть, например, Казань, у которой есть десятки школ, которые, в Марьеле даже это не существует. И пропорции, доля чувашей в Чувашии намного больше, чем марисы в Марьеле или татары в Татарстане. В райцентрах даже, если посмотрим в райцентрах, райцентров в Чувашии, вы знаете, это практически села, у которых есть 2, 3, 4, 5 тысяч жителей обычно. Только 11% детей, посещающих начальных школах, учатся на чувашском языке. Только 11% детей в райцентрах. Это учатся, которые живут в деревнях и за пределами райцентров. Это чисто деревенские школы. Кроме того, мы знаем из опыта других стран, как если мы преподаем язык только в качестве предмета, это является неэффективным. Это не важно, это чувашский или английский. Это неэффективно. Это, конечно же, чуть лучше, чем ничего, но если вы хотите хорошо изучать чувашский или английский, надо другие методы, которые развиты. И здесь это не существует. Нужно, между прочим, преподавание на целевом языке разных предметов. Такое не существует в Чувашии, кроме в начальных школах и только в деревнях. В конце, как мы спросим, какие учащения, какие идеи есть у детей старших классов в Чебоксарах и Новочебоксарске, мы не видим большой наклонность к чувашскому языку. Практически вообще нет. В начале 1/3 из родителей не заинтересованы вообще, чтобы их дети учили чувашский язык. И еще 1/3, скорее всего, не заинтересованы. Это по мнению самих детей. Но если мы, сами дети, уже не дети, это уже 15-16 лет, иногда 17, они сами заинтересованы, чтобы, когда они будут создать свои семьи, если их дети учили чувашский язык, 1/4 говорит, что вообще не хотят, чтобы дети изучали чувашский язык. И еще 40%, что они не заинтересованы. Еще дальше, если мы также другой вопрос, является, что 88% этих детей не хотят, что чувашский язык использовался шире в обществе. 88%. И практически напротив, больше чем 80% хотят, что русский язык использовался шире в обществе. Шире, я не знаю как. Шире, чем сейчас. Каким образом? Но это что они ответят.
Тогда, что я сказал бы, что есть 4 посылки, которые необходимо разработать очень серьезно. Первое. Усиление межпоколенческой преемственности языка в семьях. Номер 1. Второе. Улучшение владения чувашским языком. Например, через хорошее качественное языковое образование. Третье. Увеличение использования чувашского языка за пределами семьи. Если мы не способны, чтобы эти дети между собой говорили на чувашском языке, зачем мы, что будет? Они, может быть, прекрасно теоретически смогут говорить на чувашском языке, но нам нужно создать навык говорить с ровесниками на чувашском. И четвертое, и очень важно, абсолютно связано с всем этим, увеличение позитивных отношений к чувашскому языку. Потому что если нет такие хорошие отношения к языку, все остальное не будет. Все очень связано, потому что одна часть без другой это невозможно. Это одна из больших проблем языковой политики в Чувашии, что они работают только в принципе в одна посылка. И это преподавание чувашского языка в школах. И это в принципе дает возможность, чтобы ты можешь знать чувашский язык. Но это одна из 4 абсолютно важные и связанные посылки. Хорошо. Сейчас, после этого начала презентации, я хотел начинать с практических действий. Практические действия я разделил на 2 части. Первая часть более теоретическая, и другая более практическая. Но также это связано с том, что может сделать одна общественная организация, не что могло сделать государство. Потому что мы можем, и это очень хорошо, работать в том, что государство изменило законы и так далее, и так далее, и так далее. Но в конце концов нужно, и это действует везде в мире, что мы создали такие общественные организации, которые сделали, что государство не хочет или не может сделать. Первое действие, я сказал, золотой закон. Не изобретите колесо. Колесо, пожалуйста. Колесо. Хорошо. Колесо. Не изобретайте колесо велосипеда. Велосипеда. Не Да. надо изобретать велосипед. На каталонском вы изобретаем колело, здесь велосипеда. Хорошо. Почему? Потому что в мире есть тысячи языков, практически, и точно, только в Европе есть около 200 языков, у которых есть, можно сказать, региональных языков. Есть огромный опыт, что возможно сделать, что работает и что не работает. Надо посмотреть. Второе. Будете реалистичными. Но положение сложное. Власти не очень помогают. И население не очень заинтересовано. Это факт.
Но в этих условиях у вас есть огромная ответственность. Но, пожалуйста, не действуйте именно так, как действует правительство. То есть именно только формально, неэффективно и без ответственности. То есть, когда вы сделаете кампанию, и она не является успешной, и это абсолютно нормально, неправильно сделать вывод, что это было из-за, что общество это из-за правительства или это из-за летающих тарелок. Важно, что вы неправильно сделаете, и это вам нужно изучать. Я не бы сказал, что приоритеты было бы изменить законодательство России и так далее. Первоначально в том, что если вы являетесь общественной организацией, это в принципе другие политические партии, общественные, которые это надо заниматься. Но с другой стороны, что я здесь вижу в России, что есть некоторая болезнь. И это что все хотят решать проблемы только или главным образом про административную командующую путью. Это безобразие. Извините, это безобразие. Четвертое. Приоритет это в городе. Главным образом Чебоксар. Почему? Потому что Чебоксар везде, столица является как пример, который все видят. Если у нас нет людей, которые свободно и спокойно, нормально разговаривают на чувашском языке в улице Чебоксара, тогда это не будет сделать ни в райцентрах, ни в конце концов, после одного-двух поколения в деревнях. Потому что наши примеры это что делят в столице. Это так. Кроме того, я вам напоминаю, что большинство населения Чувашии находится в городах, и в этом моменте даже большинство чувашей живут в городах. Здесь находится большинство населения, и главным образом так будет и дальше, потому что тенденция такая. Тенденция будет, что этот процент, доля населения города растет. Пятое. Используйте современные методы информирования и маркетинга. Вам необходимо изменить общественное мнение. И это сложно, длинно и дорого. Шестое. Нужно открываться другим частям общества. Наверное, здесь почти все мужчины. Не было бы так.
также возраст здесь необходимо, чтобы на таком совещании было бы больше молодежи. Здесь нет. И другой, сколько из вас выросли в городе? Ясно? Извините. Если посмотрим на социологию и как распределяется проценты населения, меня очень мало интересует. Меня чужак. Седьмой. Создайте реалистический план работы за 20 лет. Именно что вы можете сделать, а не власти, а не летающие тарелки. Какие средства вам нужны? Какие средства вам располагаете? Какие у вас приоритеты? Это серьезная работа. Потому что мы хотим сделать новые вещи, но мы располагаем мало средств. Что? Это серьезно. Это серьезная работа. И это нужно много времени. И в конце этой такая большая идея. Будете умеренными, конструктивными и не действуйте так, чтобы общественное мнение могло считать, что вы действуете агрессивно против русского язычного населения или русского языка. Я вообще не сомневаюсь этим. Но проблема в том, что когда мы работаем над этими очень символическими аспектами общественной жизни, как языковой политики, недостаточно быть умеренным и конструктивным, но необходимо выглядеть таким. Выглядеть таким. Очень важно. Сейчас более практически часто, что мы можем сделать. Первое, получить и распространить опыт других наций в Европе и в мире за укрепление и развитие своего языка. Это не проблема только в Чувашии, просто где на русском или на чувашском хороший список, что есть в Каталонии, страна Басков, Галисия, Уэльсе, Британия, Фрисландия, Новозеландия. Где? На русском или на чувашском? Начинайте. Есть огромное количество материалов. Нужно начать приводить и начинать это распространить. Второй. Создание детских садов на чувашском языке жизненно важно. Извините. Я эмигрант. Я один из этих больших проблем, которые сейчас существуют в России. Эмигранты. Хорошо. Но я хочу, чтобы моя дочь учила чувашский язык хорошо. У меня просто трудно. Какие условия меня дают чуваши власти или чуваши общества? Нулевые. Нет школы, нет детских садов. Я просил. Был огромный смех, когда я просил
Пожалуйста, без писать на чувашском языке. Ха-ха-ха-ха. Как? Извините. Просто так. Но если это не делает государство, пожалуйста, вы сами можете сделать. Это так существовало и существует в Франции десятилетия, потому что государство ничего не сделало. Создайте и школы, не только детские сады, и школы на чувашском языке. Может, и не только на чувашском языке, на чувашском и на русском. Если государство не действует, вы можете сделать. Создайте кружки на чувашском языке. Эти дети, которые говорят на чувашском языке дома, с кем они разговаривают потом? Им нужно ехать в деревню, и тогда, может быть, найти кто-то, который хочет говорить на чувашском и не на русском. Нет. Нужно создать кружки на чувашском языке. Не кружки по чувашскому языку, но просто такие места, где дети могут играть на чувашском языке, что они могут общаться на чувашском языке. Никакая политизация, никакая фольклоризация, просто общение на чувашском. Без этого не будет ничего. В конце концов, думайте, что в городе вы чувашоязычный, практически, вы как бы иммигранты сейчас. Думайте, если вы были бы Армении, которые пришли здесь, что вы сделали с вашими детьми, чтобы сохранить языку? Именно это. Но даже и это не существует в чувашах, я чувашоговорящих в городе. Создайте красивый, современный, высококачественный материалы для детей на чувашском языке, включая мультики. Это не так сложно, потому что, между прочим, есть огромное количество материалов на других языков миноризованных наций, которые без проблем вам будут дать. Это не является проблемой. Нужно деньги, чтобы это издать и шестой. Серьезно заниматься с чувашкоязычным интернетом. Очень серьезно. С одной стороны, там проводит много времени молодежь. С другой стороны, это увеличает престиж чувашского языка. Тогда надо работать над этим, что чувашская Википедия росла. Сейчас чувашская Википедия есть 14 000 статей. Баскоязычная Википедия — это язык, у которого есть половина говорящих чувашского языка, есть 80 000. Почему? Между прочим, потому что в школах работают в этом. Какие школы здесь, в Чувашии, создали статьи в чувашкоязычной Википедии по своим деревням, по своим важным персонажам, личности и так далее. Потом необходимо работать над переводом на чувашский язык
разных сайтов и программ, например, ВКонтакте и так далее. Нужно так сделать, что кто хочет, может использовать чувашский язык в интернете. Это работа, это не огромная работа. Еще в разных регионах, даже в Татарстане, но это существует и, например, в стране Басков, и в Уэльсе, есть системы, где данный магазин или данный продавец, ну, здесь есть некоторый знак, который пишет, я могу говорить на чувашском. Это очень важно распространить такие системы, например, в Чувашии. Почему? Первое, потому что это помогает, чтобы чувашский язык был использован в обществе, не в рамках семьи. Это дает пример. Нужно сменить навыков. И второе, если это начинает изменить такой навык, тогда чувашский язык начинает быть интересным и с точки зрения экономики. Почему? Потому что если у меня есть магазин, и у меня есть 2 кандидата, и один из них владеет 2 государственными языками, а другой только одним. Какой из них я буду брать? Это который владеет 2 государственными языками, потому что будет дать лучше обслуживание клиентами. Из-за этого я не националист. Просто так. И если тогда есть чуть-чуть лучше, если ты знаешь чувашский язык, ну тогда зачем не изучать такой язык? Почему нет? Не печет. Такие механизмы необходимо разработать. Это будет медленно. Конечно же, такие процессы, они медленные. И необходимо даже, чтобы они были медленными, потому что мы революции не хотим. Что мы хотим это изменить общественное мнение, чтобы это было понятно и воспринимательно. Естественно. Естественно, да. И, конечно же, последний и основной вопрос – это как заниматься преемственностью языка в семьях и в городах. Это очень серьезный вопрос, и для этого нужно специфически работать, потому что без этого просто будущее не будет. Будущее не будет, но сменить. Я не думаю, что чувашский язык будет исчезать. Между прочим, один такой язык, у которых есть 1 миллион говорящих, не исчезает так быстро. Это будет, может быть, необходимо 2, 3, 4 поколения для этого. Но он медленно и не так медленно, постепенно количество владеющих языков теряется. 2002 года по данным переписи было 1 300 000 говорящих. По данным переписи 2010 уже только 1 миллион. За 8 лет
по данным переписи теряется 21% Яша. Просто вы можете сами исчислять, какой будет процесс, если за 8 лет теряется 20% этого Яша. Спасибо. İduzem. Ну, куда идут статистика перекопана. Вот, Паденбек, через. Тут глаза на еще. Сейчас надо статистика на хилищ. Сейчас взять масло. На лишь недели. Вот сейчас механизмы. Кружки, сады, школы, обслуживание элементарные, стоящие 2 копейки, вот эти я могу говорить на чувашском. Все это можно было бы сделать вот прямо с завтрашнего дня, если бы сам народ был. Можно еще острее поставить. Ну, сейчас мы какое-то не совещание по футурологии там и все тому подобное. На самом деле такое впечатление, что народа самого нет. Потому что он всеми силами стремится обрусить себя. И почему? Это не называется обрусить. Это называется выживание. Народ хочет выжить любым способом. Но в данном случае приехать из деревни и выжить с помощью того, что забудет чувашской, и он выживает в русской среде. И ничего тут не скажешь. Ты же не будешь говорить, почему ты хочешь есть, кушать, спать, иметь квартиру и все тому подобное. Неблагополучие в самой сердцевине, что ли, в самой сути чувашского народа. Как бы сказать, это я говорю очень так просто. Менталитет сменился менталитет чувашского народа, менталитет сменился. Я был вчера на свадьбе. Чуваши, ну, разумеется, и русскоязычные. Разумеется, все это ведет русская девочка, она на русском языке ведет, и мы все на русском там шутим, поем и танцуем, неважно, не в этом дело. А в том, что когда я запел на чувашском языке, меня поддержали вот те, которые знают вирьял чувашский язык, Арам Янтин. Так они же плакали. Вот. Они плакали от самого факта, что этот язык звучит, песня звучит. Плакали. Вот об этих слезах я хочу сказать. Мы плачем только, вот опять-таки я тут неправильно. Да, хочется плакать, но плачу я не от радости, а от вины, что я виноват перед этим языком, что я предал. Я даже боюсь на вечеринках, что называется, первым встать, подняться и заговорить на чувашском или запеть на чувашском. Это не значит, что надо быть националистом для того, чтобы запеть на чувашском. Надо быть просто человеком. Что я предал, могу еще точнее сказать, я предал, не воспитал в себе человека. Я этим самым, что я отказался от своего чувашского, я уже даю право плевать на себя со всех сторон. Просто и потому это же удивительное дело. Я преподаватель чувашского языка и все тому подобное. И сын речи еще. У меня учатся студенты и русские, и чуваши. Русские изучают чувашский язык настолько, насколько им это удается. Но смотрите, есть группа маленькая, там 2 человека, это уже 10%, наверное. Есть 2 чуваша, которые в упор не хотят заниматься чувашским языком. И есть еще
деревенские, которые готовы забыть чувашский язык, и у них уже произношение, а у нас институт культуры, мы ставим орфоэпию, произношение, они актеры, они должны знать и русскую орфоэпию, и чувашскую. Они с удовольствием попадают на произношение звуков русских, и уже близких чувашских они уже по-русски произносят. То есть в чем дело? В чем дело? Ведь это не только процесс исчезновения языка, процесс исчезновения человека. Вот что ведь самое главное. Мы говорим там о России, там то, все пятое, нас... Это ничто. Россия как не уважала и свой народ, русский народ, ну скажем, так и чуваши не будет никогда уважать. И будет разрушать эти права. Но и мы не можем себя защитить. То есть у нас тоже механизмов нет своих. И вот единственный тот механизм, который был, который сохранил чувашский народ до 20 века, это была его религия. Как бы вы ни говорили, каталоны, патриархальные там, и все тому подобное, это мне не близко. Но тем не менее, вот эти традиционные верования, или сама чувашская религия, она держала еще народ. Народ был народом, человек был человеком. И когда пошел процесс вот это смены религии, вот я так скажу, смены религии, а религия это серьезное дело, предав одну религию, предав одного бога, Тура, Хавандуруна Барахса, Прахиштура, даже такое выражение есть, Прахиштура, Хавандуруна Барахса, Тебер Тура, Пушапатаданы, уже я накладываю на себя такую вину, я буду вечно чувствовать свою вину перед природой, перед предками, перед всем, что есть. И вот это желание очиститься от своей вины, не видеть свою вину, не видеть свое, и тянет, весь народ тянет, вот прямо такое желание забыться, желание очиститься от вины, тянет на русский язык, в русскую культуру. Вот это проблема номер один сейчас. Не проблема возрождения религии, да? А просто возрождение человека как человека. Шин был мажуратный шин, щит вырени шапанды великолепных. Вот что такое современный чуваши. Современный чуваш. Вот по моему мнению. И мне очень нравится вот это, то, что механизм. Ни политика, ни что, ни командные административные изменения, а изменения, не изменения, а взращивание человека, не только в чуваше, там, в любом другом человеке. А вот проблема взращивания человека, когда общая проблема для всех нас, потому что нас используют, там, мы попадаем в социальные, политические сети, нас там вылавливают, используют, выкидывают и все тому подобное. Мы, как бы сказать, самостоятельность свою теряем. Не только как чуваши, но и как люди. Просто как люди теряют. И почему вот несколько девочек или парней, девочка и парень, 3 у меня есть, те, которые вот, они чувствуют себя человеком. Они приехали из деревни, там и все тому подобное, но сколько бы их ни били, но они все равно чувствуют себя человеком. Потому что, ну я не знаю, как-то, может быть, семья как так воспитала, может быть, школа была хорошая, но у них нет вот этого желания вильнуть хвостом и заткнуться в ил другой культуры и там отлеживаться для того, чтобы вот жить. Это не называется жить, конечно, это называется просто выживать. Вот множество из нас просто выживает. И, кстати, в Башкортостане их мало, просто выживающих. Они чуваши, они останутся чувашами. Там в Тиргитанаке 3 группы чувашских в Башкортостане. И открыл это Юрий Павлович Михайлов. А преподавание других предметов тоже на чувашском? Нет.
я еду, там чувашский язык, мастерство и чувашский язык на чувашском языке. А все остальные предметы, они на, я думаю, на русском, не на башкирском. Вот. Так что, вы знаете, вот этот Юрий Михайлович, он много сделал. Он открыл 3 группы чувашских студентов. Вот. Так что, в самом деле, очень много зависит. Но если мы обозначим, что мы как люди теряемся, не просто как чуваши, что как люди мы теряемся, то это будет вернее сказано. Потому что вот этой государственной машине оказаться мусором истории – это самое простое. Как бы я не был богат, как бы я не был, я не знаю, умен, там, хитер и все тому подобное, но все равно, потеряв себя, я оказываюсь мусором. Только всего лишь. Исторически. Я хочу, чтобы он вот и все. Больше я не скажу. Ну, вот ваши слова пробудили такие мысли. Я бы к этому хотел бы добавить еще собственные размышления на этот счет, связанные с особенностью национального характера Чувашии, с особенностью национального менталитета. Он тоже исчезает. Это заметно. То есть у нас, мы же это наблюдаем, доминирует новый тип поведения молодежи. Это агрессивное, это бесцеремонное, это самопрезентация в стиле тот, который идет от англосаксонской традиции, точнее из Штата. И весь кинематограф, мы прекрасно знаем, 60-70% фильмов, которые мы снимаем в кинотеатрах, это изделия Голливуда. И там, конечно, молодежь видит совсем другой стиль поведения, другой стиль достижения успеха в жизни. И это, конечно, разрушает представление о том, каким должен быть человек, как он должен себя реализовывать в мире. И чувашский национальный характер с присущими особенностями, скромностью, добропорядочностью, не выдвижение себя на первый план, это все уходит как неэффективное, неуспешное, невыгодное. И вот это вот разрушение не только представления как себя человека как нравственного, но также и с особенностями национального характера, это да, это страшные потери. Вот, и вот здесь опять вот насчет агрессивности. Просто я хочу добавить. Раз мы заговорили о психологии народа, вот агрессивность мы говорим. Ну как может быть неагрессивным, прежде всего по отношению к чувашко-говорящим родителям, ребенок, которому запретили в детском саду разговаривать на чувашском? Ну как он может, уже в нем агрессия по отношению, прежде всего, к родителям уже закладывается. Переходит в агрессию против родителей, против языка. Агрессия приспособленчества. Да. Воспитывает приспособленчество. И, кроме того, агрессию, просто агрессию. Вы смотрите, в Стерлитамака я ездил, сели башкирии, в Стерлитамаке сели 2 чуваша. Я знал, что они чуваши. Но они не выдавали себя за чувашей и разговаривали на русском языке на поволжском акценте. Ну, бог его знает, то ли чуваши, то ли марийцы, кто его знает, кто его знает. Доехали в 5 часов утра до Казани, 4 часа утра. Заговорили. Чувашский язык и 5 матерных слов. Одно слово, а потом русское слово, 5 матерных. Все, они в своей среде. Матерные слова русские, наверное. Матерные слова русские, конечно. Но они давно стали нашим родным языком. Понимаешь, родными словами. И я вывожу, и агрессивность в них вдруг проявилась агрессивность. Вот просто так. Прежде всего по отношению к себе. Друг к другу. А потом, так как мы на
задних сиденьях, вот где 41-й, 40-й, 41-й, 42-й, 3-й, 4-й, да? Вот мы там сидели, то получилось так, что в Казани мы уже остались я и вот эти два чувака. Ну, и положили сумку, один пересел туда, мы делили вот эти 4 сиденья на двоих. Ну и что? И эта агрессия была и ко мне тоже. Потому что надо было занимать это место. Вот. Но я-то не стал, там ничего, тоже нашел свое место, пересел и все. Вот, так получается, что агрессия, мы это называем бескультурье. Потом это бескультурье называется. Агрессию мы воспитываем уже с пеленок, называется. Уже ребенок, родитель, который отдает ребенка в русскую школу самыми лучшими пожеланиями, самыми добрыми. Он хочет, чтобы ребенок выучился, ребенок получил образование, да? Получил хорошую работу. Но он, родитель, не понимает, что он губит уже ребенка. Он не понимает, что ребенка он уже губит. Мне кажется, это не так очевидно, поэтому, мне хочется по процедурным вопросам. Мы собрались, скоро сгодится, да, то есть мы сейчас в случае жизни, как плохо живется чувашам, это, знаете, мы утонем в этом. И так, он режиссер, все равно. Да нет, не потому. Вы слушали? Саша, да? Şuk Процедурла. Первым даваным разом халют вещичение просягнуда. Хальту икерне наня. Икерне малангалапро. Икерне 7 минут. Вот. Аллах это мне резолюции бан дижна шут. Я всяком такие не зеркалду, буду пидим смахан. Мана пидим французах. Я хампельмен там команде было такие келе интербанда. Вот. Тем между здесь темле хаммар депхам Петербург темле альнесеп хниеврля Педемлядю еще, да, педемлядю у вас плоди, хамар буржуа здесь, но хронак шагнда. Тень шагна, тень пирин шаг я балазен бельгия. Кумбек я панда панги калана формат паламан палатнай дреймас. Шаг, мензор, масс-медиа. Тень аннарас, что мало аннарах. И на сирене два промежуточные здесь калаш мазасын, шаг я балазен пан калана здесь я или не здесь. У легала малла, у галан малла, хада сейчас ужас был малла. Вот мне не платят, самых накшагам да. Тень. А нарах состав облачного был. Что это малла? Аннарах состав папуштарыңыздан коллегам журналистсем темскер занесен чынберле булезен. Антуктара хамур гужурагна. Еппан Юрий шакшта хубрах двастер. Мы же здесь когда хочу сказать смахан и глаза тех. Их возле имели марья балазен. Глаза тысячу. Штат Сулин. Был вся давление созван мула. Созван был галат мула. Меньше платформ. Я все пишу. Шубиша шентера. Шугу жезерінде андырақ тада, мәжнезе пірре бұғынны бегана бұр-бір болмас бұл ябалына, тұтыш бұлмалы ябала бұлмалы да сол. Малышне тада андырақ суда бұлмалы. Хона калаган ябалазен бізден пәлпен мария балады мара, жақтасың бач ұрух. Син шеваринжен духну майн, ол бурбрех и смахан пенчоупет не пусть разогильне майн, вот манху гара урух рахан, я на ради урух рахан и дали. Между единственным, когда Аллах болгала нинже, вот программа я была, он добили и вот между единственным, чельхия не эпхалинде чум бирги галасмас, а чельхия не
сасыландырар, янdıратыр дезесін, пальчун билгемин билгаламас, пулман прерогатив мар, пулман беслеместе, мана, господи, юрист пулман. Бузмахран мана конкретно хамак был за Тибет. Здесь мана сезен шамбашинзем пульдет бинде. Явна хузем кударанчи садиге гаитчин демзем чувашла. Ну вот стагалась мабильная, чувашланча. И бузем садиге гасану, садиге гаянда хужила, школа гаянде калашмаш, санабурами булаш, вот мушлама буждаши. Но те не пушин делал, но анжахта умбекни энеменде и хаматера эскалана берег, чего что говорится, совсем идем 20 личность. Енженде пузен были чего что таванжел хебе вот оттянен, азаттязанен чургизит разман бугласын бизем халихибек идем хамакипан манавзим килишеген едемзе кударанченде потарится просто. Сейчас идем пулса пепмещи пласа пензехтаны. Анжақта пирин ман пек и ман пек кисен анжақ пулмаламар өте ауылы бала. Шабдапин синзене шауынбек тен конкретно түстіксен бе, мінзен бе, тен мана жәтем дұқса қала жеш, мин жинчендік бұрын пулны. Ол интересно ғада. Бұзен пәлмес, садик реш кулда мәлі бұзен шалды трансформация бұл забәне психология бұзен. Бұзен еден қалаштар тармалар, мана бұзен бекіне әжесене. Улара, чувашская власть сочувствие, шампер адаптацилензе были урбанизацилензе были. Это было очень интересно. Это зем мне был забытый быть подмесе, замахан ничем дал себе класс массу для бразилии. Я бы зенчен личная ситуация, что ну что там тоже знаете. Ну полно да полно. Мы же не здесь империя когда бакшер на подменезе, замарся подмесе. Манхаль кимби скизагали что зем. Халезем бизнес то вообще клара чаги национальный медиа, я очень вас хочу учить. Манкин Улара шуралса юшсе, чувашта пач каламанскер, межден ман ходата пельмеш. Чувашта. Те маны влашта теле канчагаяс кинибе. Так что шохата вренди чувашла, и хат взяла, ман вачезембе, ман мануксембе чувашла. А мне вот сейчас условия зинджир, ни филолог тамар, ни психолог тамар, ни гам тамар, юрист красиво зас, манзе выслан тарасту и малам, здесь был прагматика держи гаман. Через полно пуличи, пуличи юрку нельзя. А мне же не был чамбек, кузен, чамбек. Ну сейчас условия зинджир, сейчас он процесс был забытый. Как for example, кенго, мне господь. For example. Но анжақта ман деп кезен конкретно хан беги кала бедемізен зердезен қаймасын онда білебі ман ханның пример болмалады беги ажақ не хан беги кала немезен ол ман семьере ман ба ман арабда міне ғаспай пада пара қаласа текірге келдер келенен амда евашта ғаштар десе но ол эффективно бұл задуқыр жағдер бала и день был везем жене интересно сял была. Сейчас будет комментировать шабек. Умбе пар, сейчас вот трах. Как мы предзатрапенде интеллигенцию функции. Он не пледей. Халахбек юхман кайма булдармаш иликсе хиш кал каймали кайбили. Bizim yerin bara hiriş kaygan nizem şap tendensiye şimna pazagан, şimna hujagан. Edemlige şubatlar tagan тенденция хищ, едемле образоварма, сильных образоварма, чувашла, хамра образовармалы тенденции хищ. Думала ведь я, самохран, щензем булгун биткизем, ща общество здесь, ща общество, ща в школу зенде садик не щурещем, но а что-то ща в трах взем, ну хозяин уж не как беден, и хозяин и то ящички. У них чувство свободы, внутренней раскрепощенности. Они свободны. Их и нет цивилизации для ящика. А вот Чамбада может была вот Пучин Мазар, Калаш Мазар, Шинзине Явштар Мазар, Тенебер, Уевашоу Шама Пельгин Чинзине, Мазар и Бармин это Махани.
Мәнерле формат мабулдар. Паллах масс-медиа, темскерзинде сармалда, мала пропагандалар, мала мечендесин. Эпизодра халық ба эшлеме, он тван хана калами, вот идикирле мечендесин эпизодра пер итте бишет твады их шуда. Олса тумалы я бала бар был, потому что халық бала. Мечендесин халиге бір хабар нации болса миласында, это цивилизация шайрат. Но перед хамара ошчики цивилизации ленденили, а вот воротинчи вошла на правда. Конечно, был калаш мазар, худшин мазар, она были каламалла. Хамар эдем туйтар мазар худшин сзади небе. Хамар цивилизации ли туйтар мазар, хамар ну топ чинзен туйтар мазар. Конечно, перед шагнер мюкле халаксен худшина, мюкле смаханак шагда хамар хватка де, перматор так был. Худшынных их, мелегала мала шамбек шинзен бурри белер их, и барман хвапан за парвол, ол кушкереген де была. Шамбада вот тень, пальный парзамахан ханьер, ламбадана чакла, шамчакта шамбек я была дня, перень финансирование, типа псахама кушра, вот ютран гиликин шин переверен где-то такая. Мелелахи была, а мам пик времени марго была, времени перелах мне здесь на ласка, урман день, пик шалдан день, что я was это. Тем шил хотра, день, гуманитарий сюда, тем стер, что позавтра молодец, у них нет, они там мансут была. Сейчас он да патриархан гелигезин формализации лепеля формально хуйня тебя хуй когда тормозит это тут штраф такие есть. Здесь сначала суя не была, хунда ушанманны, хунда цивилизация тут сапар парай базар, вот дизайн чуничен цивилизацию тут тарасы пумаж сделал человек может положить. Я бы самохран хам на хам тубай, сейчас он да хам сидит, хамра тут сапай, надо сидеть, нормально было. И он да пушкар задан нимде дали мастер, еще задан да макар задан нимде, он да абсолютно прагматичный, диригент, печики, мои пень, все нельзя, каждый день. Бада пень конгресс зада я уж там малай, он да принесет дюзен кам халеп, так что вот эти шонорне, когда хале конгресс перегла раз, и тут собирает. Два номер хале вот самохран конгресс тиген институт, а шагом да хам Хала нинче, сейчас нации югомит процесс нинче, умбурне вся диме поглашницы, умбурне стратегии тележинчен, тупса падав махале ударай мастер, нинче здесь нихуя не выходит, че ваш нации конгресс не ергелезян, вот хорошо талап панги, шаг тупса данные, то есть нет таца помалыче, ширим журбушинче, ергелли, шкесе гайный шарбек хватный инструмент, бол панги пик, че ваш сообщество, че ваш социум, абсолютно перепозит кумели инструмент сегодня. Формально на початку постарать булзан, да сейчас формальность был хуй потерять, хаби потерять. Я сказал, я ошибаюсь, шалса турм чуки потерять. Я меньше общество, человек общество, меньше общественная организация. Сейчас мы хуй за нее шалда цивилизации, если щитери меньше нельзя нумератор. Лучше пуштать, чем пуштар маны. Вот пуши себе кто дарит, вот пуши хейти ютлан дарит. Кулдарит. Да, и кулдарит его суя я буду дюрех. Бада, чем бада конгресс формат не, тем скорее узугурза, хипова его на так что усыне халех корей мастер не здесь не пимти ваш нацию югина был трансформация или не был зал, и не уже структурно запятнить, а это Кет хаман хаман степ задачи занимал, значит, удачал на пирень. Ни конгресс пацалах не пусть терескала. Пинтук мало вот панги беги. Уча до нормально и халган мара пуштармалла, калашмалла, ослон, диригельный, и шалбек балах и салада спать вот самохран панги смахнул сон, тень. Ребята, Allah tezem devren şekilde tezem devren zeboriş. Ну, панскин себе программа.
Хал эбер пушнимизен бешлер меркермер, ну бадин ütbüş демекші да. Сейчас я показам, тогда выйдет. Епсире хал хамманса гайчен, пирин, таватты журдан куштаза, тохкорчен заказ бар завод, акшагында Ярославский, где